Сияй, Екатерины град, достойной чести, громкой славы. Не зря в народе говорят: Урал — опорный край державы. Сияй, Екатерины град, сияйте купола и лица. Любой здесь поселиться рад, виват, уральская столица. Во глубине уральских руд навек природа сохранила все то, чем люди здесь живут, народа сказочную силу. Край древних гор и край озер переплелись в нем быль и небыль. Здесь изумрудных рощ узор сроднился с бирюзою неба. В ажовских сказов снятся сны, спят малахитовые травы. Куют отечество сны, здесь меч на страх врагам державы. Москвы державный младший брат, украсив грудь и сети лентой, встречал Екатерины град своих царей и президентов. Красавец город, строг, но щедр. Он всем дает тепло и пищу. Нашли здесь ключ от горных недр отцы Дегенин и Татищев. И пусть немало утекло с тех пор воды в реке и сети, я счастлив тем, что повезло жить в лучшем городе на свете.